12 місяців ми не змінимо Київ радикально, не зможемо поліпшити стан справ. Тим паче, що край складна соціально-економічна ситуація. Я б навіть не вживав би слова справжнє європейське місто річ у тім, що зараз чимало. Азійських міст правлять за взірець справжньої архітектурної довершеності і дбайливого ставлення до історико-культурної спадщини. Я хотів би сказати про справжню, справжню столицю. Гадаю, що в Києві надзвичайно важливо змінити ставлення до саме давньої культурної спадщини і покласти край можливості. Реалізації проєктів, які керуються більше комерційними смаками, комерційними інтересами, ніж естетичними смаками, на кшталт того, що ми побачили на Майдані Незалежності. Гадаю, що попервах було було потрібно геть змінити образ Майдану Незалежності, позбутися всього того, що пов'язано з. З комерційними інтересами, і е, абсолютно неприпустимо, щоб головна площа країни, яка має е, містити ознаки чогось сакрального для будь-якої столиці, перетворювалася на якийсь торжеш. Щодо мамафію, можливо, т, е, на околицях чи на вулицях, які не, не належать власне до історичного центру. Місто, щоб вони були впорядковані за якимось єдиним архітектурним стандартом, і кількість їх також, також впорядкована. Ну і краще, щоб вони не муляли очі нам в самому, в самому центрі, в центрі столиці. Я хотів би в Києві 2015 тисячі році. Ну, як вам розказати, щоб були автобуси більш-менш не такі ж розбити, кращі, ближче до європейського стандарту. Дороги дороги. там, ну, Не от толкучки оці, в час пік. не то, що в метро, а в Богданах, оці, щоб їх поміняли. І вони вже по 15-20 по років цим Богданом. О, ну, щоб на більш, щоб поміняли ж транспорт, дороги поміняли. За кіоски, хочу сказати, вони мішають, бо дуже настроєно, дуже це, заважають. От. Щоб було віддільно, були кіоски, віддільно там, щоб було прохожим свободно ходити. І в метро, і з метро виходити. Це виходить зона, прохожа зона, а вони заставляються. Оскільки я киянин, та ще й рибалка, Мешкаю я метро, район метро Позняки. і, і ходжу на рибалку з метро Славутич до Дніпра. Ну, десь, може, років 10-15, то по тому, якщо йдеш, то Дніпра. Кущі, дерева, зелень все так гарно, гарно. А потім того десь, вже років вісім не можна пройти до води Дніпровської із метро зупинки Славутич, тому що там стільки багато оцих мафів, оцих ларьков, і все це звалюється. Купами, великими, величезними купами, метр, два метри, і йде аж до самого, до самого Дніпра. Чомусь нікому не, нема до цього діла. Я так би, мрію щоб цього не було. 2015 ну, чтобы не так, как обычно было весной, что, ну, чтобы дороги были лучше, не оставлять там ходовую и все остальное, не тратиться на СТО ездить, а чтобы действительно сделали дороги. Достроили вот этот мост, который конкретно бы разгрузил бы, и мне было бы поменьше пробок и всего остального. А по поводу маршруток, я даже не знаю... Одни люди скажут, что они нужны, другие скажут, что водителям это точно не нравится, потому что ездят они как хотят и ну что попало. И, ну, более квалифицированных водителей я бы тогда посадил, может было бы все как-то лучше. Или какую-то отдельную полосу для них сделали, то есть это было бы правильно. То есть полностью убирать их, я думаю, не стоит, потому что ну, многие люди ездят на маршрутках правильно, разные маршруты, более удобные общественный транспорт, типа троллейбусов, трамваев, этого дать как бы сильно не может, правильно? Ну, а что, по поводу памятников, домов, я не знаю, но есть э, многие дома, которые являются как бы окрасом, что ли, нашего города. А есть такие, что, ну, ужас, лучше бы его действительно не было. Э, ну, в принципе, я даже не знаю, что еще сказать по поводу новостроек и высот, ну, высоток в центре города я бы их не ставил. то есть это, ну, во-первых, это будут те же самые пробки, загруженности и все остальное. А вот типа в спальных районах, как вот Харьковский, Троищина, можно же делать. Единственное, чтобы там делали нормальные развязки, чтобы действительно уже провели на ту метро. На Харьковском как бы есть огромный спальный район Троещина, я думаю, не меньше, это так, точно. Но чтобы метро было, там было бы здорово. А то, что этот скоростной трамвай там ездит и электричка, она сильно не помогает. По поводу парковок, это вообще катастрофа, потому что некоторые неадекватные люди ставят машины так, что... Это ужас, проехать невозможно. такое ощущение, что он вообще не думает, есть там кто-то еще живет, там возле него кто-то, или ездит, это его барабаны. То есть желательно, да, вот по поводу, вот если место глобуса, то есть это сейчас помещение, я смотрю, не настолько рентабельно, как это было раньше. То есть было бы здорово, если бы это была подземная парковка. Но у нас люди такие, такой менталитет, что не каждый будет им пользоваться. Ну, на пять минут поставлю, то сейчас буду. Вот это такие мысли. Ну, если бы это можно было как-то наказывать не огромными штрафами, маленькими, чтобы люди как-то реагировали на этот повод. А то, что нужны эти подземные паркинги, это обязательно. А то, что сейчас творится в городе, это кошмар. Иногда из-за некоторых ну, напаркуют невозможно проехать. Действительно, да, ужас. Особенно центр города, Льва Толстого, разгрозить нужно. Вечерство же было бы отлично. Там, где одна, две. А если машину ставят, а там получается полоса, полторы полосы все максимум. А сейчас пик проехать, вы ну, сами понимаете, если ездите с тем же общественным транспортом попробуйте, если начнет ехать, это будет по-любому пробка. В Киеве в 2015 году надо сделать, чтобы были красивые дороги. Меньше машин стояло на тротуарах чтобы было удобно пешеходам. Да, метро надо на трещину, это точно. Очень много сейчас на Авалоне делается детских майданчиков, это очень хорошо. И чтобы вот мне понравилось на Крещатике переход для слепых, чтобы побольше таких переходов было. Это очень приятно, потому что люди нуждаются. Очень красиво, я помню, Киев еще 70-х годов, Каштаны. Самые красивые это были каштаны. Не имеет значения, они будут белые, розовые. Самое главное, чтобы они были здоровые, не болели, чтобы они были большие и красивые. В первую очередь нужно начинать из себя. Если мы хотим город видеть чистым, нужно следить за чистотой. Каждый из нас должен это делать. Соответственно, не хватает действительно урн. По поводу транспорта, в принципе, я так понимаю, что мы идем к улучшению. А городской транспорт, естественно, требует обновления, как и машины. Поменьше бы, конечно, бы маршрутных такси. Лучше все-таки городской транспорт в виде троллейбусов, в виде автобусов, метро, которые будут пополнять именно наш бюджет, бюджет страны. По поводу чистоты города, опять же, повторюсь, что если каждый из нас будет следить за тем, куда мы что бросаем, соответственно, от этого будет и зависеть частота в общем улиц. Добавить можно много чего, но вот на первый взгляд это вот то, что самое необходимое. Я живу всю жизнь в Киеве и занимаюсь спортом и наукой. И для меня большая проблема является того, что в Киеве есть только два государственных бассейна, в которых могут профессиональные пловцы, спортсмены заниматься плаванием. И то это в ограниченное время, потому что эти бассейны в основном днем для частных услуг, то есть это для обычных людей, которые приходят поплавать. Спортсменам заниматься негде, у нас спорт абсолютно не развит, не финансируется. Про Параспорт для точнее спорт для инвалидов, я вообще молчу, потому что это вовсе не финансируется, соревнования не проводятся. И я бы хотела, чтобы в следующем году обратили обязательно на это внимание, проводились э, как спортивные э, соревнования для инвалидов, потому что это очень важно. Много инвалидов, которые действительно занимаются этим, но у них нет возможности развивать свой потенциал. Также самые культурные э, и я считаю, что в плане инфраструктуры для инвалидов, точнее передвижения, это вовсе не развито. У нас, грубо говоря, что только на некоторых станциях человек с ограниченными возможностями может спуститься в метро. В остальных, даже в центре, это очень трудно, и я считаю, что с этим нужно как-то... К этому нужно идти, потому что если мы хотим быть европейской страной, то это в первую очередь забота о людях, которым тяжело заботиться самим о себе, и нужно думать о том, кто находится вокруг нас и помогать и реально следить за, сво... за своим, за своим внутри себя. В первую очередь нам нужно начинать задумываться о своем культурном воспитании, о своем культурном росте и помогать другим осваивать это. И я считаю, что мы должны помогать друг другу, тем более в Такий складний період в нашій країні в ми вперше ближні заботиться друг друга. Постає завдання перед Києвом: показати приклад всім іншим регіонам країни і Україні в цілому виходу із цього стану на власному прикладі, з тим, щоб світова спільнота повернулася обличчям до процесів, які відбуваються в Україні і в столиці. І таким чином сприяла виведенню України із епіцентру планетарної кризи. Столиця державі це дуже має важливе значення. Уявіть собі велику хату чи квартиру, і є світальня. А є інші приміщення. Оце, оце вітальня, це столиця для держави, можна сказати, такої світальною. І як виглядає столиця, так виглядає держава. О тому для потрібно поділитися. Що характерне, що вже майже от я знаю 10 років, майже нічого не робиться у Києві щодо і архітектури, і доріг, і всюди ці мафи, всюду ринки на кожному кроці торгують, сміття. Подивіться, які станції метро мається на возів при вході, особливо там лісова, чернівська, такі сатошино. Взагалі, якісь, вибачте, нори, нори. Берлоги медвежьи, будем так залежить. Поэтому потрібно очень много прекрасных усилий, для того, чтобы Київ відродити, зробити сделать его красивым, привлекательным, чтобы он был действительно европейской Я, когда гуляю в парках, вижу вообще никакого развлечения, для ничего нет. Надо что-то, например, а вот, например, американские горки, это дети любят, дети любят такие американские горки. надо вот это что-то так что развлечение в парках ничего нет ничего вообще совсем я, я хожу часто я гуляю это нет ничего никакого развлечения ничего не сделали классные дороги на подоле это, это очень подол сюда был такой вот ну и Конечно, очень хочется это для всего города, вот, чтобы не страдали там и жители Аболонии, и каких-то еще отдаленных районов. Ну, надеюсь, что в Киеве будут позитивные изменения. Хочется, конечно, чтобы все это притворилось в жизнь, чтобы все начинания, которые хорошие, позитивные, я имею в виду, чтобы все было в жизнь как бы притворено, ну и чтобы у нас много хороших домов строилось, вот, хороших дорог, чтобы наконец-то решили проблему развязок. Вот. Ну и хочется, чтобы еще запланировали в метро какие-то вот такие отдаленные точки. Вот сейчас же Киев расстраивается. Вот, значит, допустим, очень тяжело добраться там до, до, как бы, до Борщаговки, где там уже, вот, знаете, Петровская Борщаговка туда. Ну вот, может быть, какие-то такие вот отдаленные уголки, чтобы тоже пустили такой транспорт удобный. Хотелось бы, конечно, Киев видеть чистым городом, но это надо начинать каждому с себя, это понятно, потому что, ну, мы во многом сами виноваты, да. А что хотелось бы от власти, это, конечно инфраструктуру немножко поменять. Какие-то развязки, все-таки город уже задыхается в этих транспортных пробках. Вот. Хотелось бы, чтобы не изменялся центр города, так как он изменился за последние годы, где на том же Подоле повырастали небоскребы, которые, ну, по моему мнению, ну, не соответствуют общей да, концепции. Могу сказать, что сама киевлянка, живу на Подоле. Очень красивый район, очень благородно, все замечательно. Что бы хотелось добавить по структуре, и, ну, мое личное мнение, это, люди, это хочется, чтобы улицы освещались. Всегда. Потому что иногда дети идут поздно домой, едут э, с мероприятий, надо, чтобы улицы освещались. Что касается метро, очень хорошо, когда оно действительно ходит до 12, но сегодня много мероприятий, которые заканчиваются и в час ночи, тоже как бы это имеет смысл. Я считаю, что где-то надо продлевать не только на дни, когда есть праздники. А, что касается автобусов маршруток, э, ну я хочу сказать, что в этом плане все очень развито, нельзя сказать, что где-то куда-то нельзя доехать, очень много Моментов связанные с инфраструктурой, когда целые огромные комплексы делают свои маршрутки, которые возят бесплатно людей, это тоже плюс как бы к Киеву и еще. Так как у нас полгода всего лишь, даже чуть-чуть меньше, буквально 4-5 месяцев все цветет и красиво, а дальше серо. Так вот эту вот серость надо чем-то разбавлять. Ну, я понимаю, что нельзя все засветить фонарями, чтобы все сверкало, но надо подумать, чем это преобразить. Вот грустно идешь по улицам и грустно, вот когда нету снега, например, да? Вот, наверное, Киев это то место, где сливаются очень много народов. Это но это, это чаша целая, в которой э, куда приезжают смотреть, где наслаждаются, и мы должны это доказывать, что мы, я и казал украинскому, мы варти того, что мы есть столицей э, Украины. Хотелось бы очень сильно для того, чтобы больше скверов посадили, больше было в Киеве парков. Всегда считался Киев самым зеленым городом, я же говорю, в Европе, а сейчас идешь, эти коробки одни стоят. И нет ничего зеленого. Вот хочется, да, изменить Киев в этом. Посадить больше парков, чтобы он был зеленым, точно таким же, как был раньше. Мне бы хотелось на Майдане Незалежности поменять купол глобуса и вернуть старые фонтаны. Это было гораздо красивее, чем сейчас. Надо вернуть все-таки старые, я же говорю, фасад Майдана. Он гораздо лучше смотрелся. Я, же. я живу на Абалоне. В принципе, облагораживать начали больше Абалоне, я же говорю. Какие-то клумбы садят летом. Приятнее, я же говорю, ходить стало. Парадные, да, лучше уже начали выглядеть, я же говорю их облагораживают, больше красят, то есть убирают. Раньше этого не было, сейчас лучше, конечно, стало, красивее гораздо все.